Всем привет, меня зовут Кичигин Эдуард, и моя тема ландшафтная архитектура, ландшафтный скетчинг, архитектурный скетчинг, все такие штуки. И сегодня будем рисовать такую небольшую церковь, и я пройдусь по этой истории. Смотрите и пробуйте тоже рисовать. Вот такая симпатичная история должна получиться у нас в итоге. В конце рисунка вы тоже берете листик, бумагу и повторяете вместе со мной. Это такая старинная деревянная архитектура, деревянное зодчество, и будем рисовать это пером и тушью, вернее, пером и чернилами. Перо, которое я использую, это звездочка, старинная советская, ну и вообще это такая handmade история, и она выглядит не очень дешевой, но в принципе она довольно доступна. И чернила Popel Pen. Это такие ореховые классные чернила. Вот то, что я использую. И для начала вы посмотрели уже вот эту вот картинку, которая должна получиться в итоге. И я попробую рассказать, из чего она строится, что главное, чтобы геометрически просто и точно получить правильный результат. Ну, то, что я рисую сначала, это линия горизонта. И теперь посмотрите. Например, я рисую левую часть нашего домика. И ближнее к нам ребро, ближний к нам угол, это вот средняя линия на моем построении. И справа и слева я отсек их по высоте, потом дальше прибавил еще один справа кубик, вот я его показываю. И как образуется вся эта история? Это двухточечная перспектива. На моем рисунке она не очень читается. И читается на самом деле, наверное, только на линиях, которые идут влево в точку схода, на оригинальном рисунке. Но скос и в правую сторону присутствует тоже. То есть, если мы рисуем двухточечную перспективу, скос в правую сторону тоже должен быть. Он может быть незначительным, еле видным, вообще практически не ощущаться, но он точно должен быть. И если вы исходите из этих принципов, то ваше построение рисунка будет геометрически правильным и верным, и все у вас получится. Ну, подход, вы знаете, как, за что я говорю обычно. Это такая практика. Мы делаем подход, и через некоторое время получаем результат. Все это очень просто, это все работает. И если вы хотите сжать историю обучения, то просто делайте больше подходов. Это прям очень такой правильный метод. Начинаю свой скетчинг архитектурный с того, что очень простыми тонкими линиями я рисую контуры моих предметов. Если я создал общий контур правильный, то у меня все окей. Если я создал неправильный контур, то у меня, наверное, может быть проблемы, но если я использую перо и водорастворимую тушь, водорастворимые чернила, то у меня особых проблем нету, потому что неправильные линии я потом размою вот водой, и у меня не будет проблем. И поэтому я так достаточно спокойно рисую все эти линии, делаю набросок архитектуры и смотрю, чтобы они были достаточно легкими и достаточно тонкими. И только немножко акцентирую в углах, для того, чтобы мое изображение, оно получало больше конкретности. Вот я могу по нескольку раз провести по одной линии, и от этого рисунок особо тяжелее не становится. Смотрите, он все время остается конструктивным. Одно из преимуществ пера то, что оно может давать вот такую чистую, благородную эстетскую графику. И эта графика, она сочетается с идеей черчения и с идеей рисования. Она находится как будто бы посередине между этими идеями. Это такая, ну, благородная область художественного творчества, которая требует и точности, и эстетичности. Это, мне кажется, такой прям очень престижный момент в рисовании. Но в моей сфере это точно так. Ну, а моя сфера — это архитектурный ландшафтный скетчинг. Это вот вся такая история, которая показывается клиенту, и в моменте сразу же понятно, это дорогая штука или это просто, ну, такой салат из цветов.
ну, чем это сделано? Дорогими, хорошими инструментами или на коленке, халтура? Ну, в общем, это видно сразу, да. И вот моя задача, чтобы человек, который, ну, смотрит мои уроки или приходит ко мне на курсы, он учился делать так, сразу и прям супер, ну, круто. Это может быть не супер круто, как живопись, но как проектная графика и как скетчинг, наброски, я считаю, что это очень хорошая штука. К чему можно отнести эту историю? К тому, откуда у меня произошел этот стиль. Так как я достаточно много практикую в Италии, то пришлось там насмотреться на их принципы работы, на их мастеров, на их архитекторов и то, как они работают со всем этим контекстом. Увидев это, я подумал, что будет хорошим тоном мне тоже об этом рассказывать, поэтому я делаю свой бесплатный YouTube-канал, поэтому я делаю свои курсы и показываю, ну, тот уровень нормы, который, как я понимаю, ну, в моей среде, ну, архитектура, пейзаж типичен для итальянского подхода к эскизированию, к проектированию, к мышлению. Вот все вот эти вот штуки важные для архитектора или, ну, ландшафтного архитектора, ну или вообще скетчера, ну или вообще того, кто хочет делать изображения такие, которые сочетаются с культурным контекстом человечества. Если как бы нет такой задачи, то, ну, может быть, нет и смысла там брать перо, чернила и изучать мою информацию. Тогда проще брать, ну, маркер, фломастер там и рисовать что душе угодно. И тогда, наверное, это не имеет отношения к моей истории. А для того, чтобы, ну, работать в том ключе, в котором я работаю, нужно понимание контекста, нужно изучение истории и очень такое прям уважительное и трепетное к ней отношение. И попытки приблизиться к тому, что делали великие монстры. Да, это то, что я делаю. Ну, фактически я пытаюсь учиться у тех мастеров, которые уже давно не с нами, но которые сделали великую Италию. И, собственно, Италия сделала весь мир, да. Вот, это мое движение в эту сторону. И так как, ну, я практикующий ландшафтный архитектор, то это все идет через мою историю практической деятельности. Там, ну, приходится много думать и одновременно рисовать то, что ты думаешь. И в преломлении через вот эту вот тему появляются некоторые техники. И вот этими техниками я, в общем, делюсь с вами. Может быть, немножко сумбурно объяснил, но в целом мысль вот такая. Это такая я для себя придумал такого рода миссию-странную благотворительность, потому что я должен принести это в российский контекст. Почему, я не знаю, но, в общем, я это буду делать. И какое отношение имеет это вот к этой такой маленькой церкви? Ну, на ней я показываю основные принципы того, как я подхожу к понятию скетчинга. В общем, он такой, пройдя через все фильтры и через практическую необходимость, у него остались основные принципы. И эти основные принципы никоим образом не конфликтуют, а просто интерпретируют простые принципы рисования. Вот. Поэтому чем лучше вы умеете рисовать, тем проще будет вам перенять мою технику. Ну, если вы двигаетесь в таком классическом понимании рисунка. Если в каком-то, ну, странном, то не знаю. И если вы достаточно много изучаете исторический контекст, то вам будет проще понять, о чем я говорю. Если этого нету, то понять, в общем, ничего невозможно. Типа, тогда нужно ко всей этой истории отнестись толерантно. Можно рисовать так, можно рисовать так. И какая разница? Никакой разницы между двумя стилями рисунка нет преобладающей ценности. Если идти все-таки заморачиваться в исторический контекст и придерживаться его, то тогда ценность, ну, мне кажется, очевидна. Ну, в общем, тот, кто ходит больше по музеям, тот сочетает, мне кажется, то, что я делаю. И это хорошо.
В общем, я так, ну, немножко отвлекся мысли от процесса. Но, в принципе, тут было просто такое вот обрисовывание формы, описывание формы. Ну, как обрисовывание. Сначала строится простая перспектива, так как мы делали в начале этого занятия, а потом на этой перспективе, на этой основе делается детализация. Я практически не использую уже линии построения, потому что я их просто держу в голове. Просто держу в голове, и, глядя на лист, я понимаю, куда они должны уходить, и мне это очень легко. Почему? Потому что я очень-очень-очень много рисовал кубики. И я всем рекомендую рисовать кубики, это прям прекрасно. Дальнейшая стадия. Когда у нас появились простые формы, мы начинаем их деталить. Например, из кубика мы делаем конус, и у нас появляется крыша. Делаем штриховку, у нас появляется бревна. Из ребер мы делаем такие столбы или углы, и вот у нас появляются столбы или углы. И в те места, где происходит интенсивное накопление тени, происходит это, например, по моему мнению, под крышей. Я приношу такие очень толстые линии туши, которые уже работают, ну так, достаточно симпатично, просто в графическом виде. А сейчас я еще буду туда использовать технику размытия чернил. Она тоже, ну, предельно простая, но тут важно все придерживаться правильной методики. И если уже в графике сам рисунок выглядит симпатично, то, скорее всего, и дальше все будет нормально. То есть получается такой стадийный рисунок. Я могу уйти из него на любой стадии, и на любой стадии он должен остаться симпатичным. Но, смотрите, я приношу туда воду, и потому что чернила — это такие достаточно хорошие чернила, они хорошо работают и хорошо имитируют вот эту вот древнюю историю с сепией, то я получаю очень интересный цвет. В чем важная особенность работы с размытием чернил? Это чернила, б перо, с бумага. Бумага у меня на самом деле вот сейчас здесь достаточно обычная. Это скетчбук Canson формата А3. Все видели у меня его уже в видосах. Он такой огромный и весь забит скетчами. Чернила такие тоже очень достаточно симпатичные, ореховые, натуральные, Popel Pen и перо звездочка. И смотрите, как вся эта история работает, насколько это все деликатно, насколько это все эстетски, насколько это все в контексте традиции, в контексте культуры. Оно не конфликтует, оно поддерживает. Это как книжная графика. Это как иллюстрация таких, ну, старинных или чертежей, или изданий. То есть вот такой тип графики, он может прекрасно лежать в каком-нибудь, ну, там, дорогом фолианте и не будет контрастировать с ним. Такую же историю прекрасным образом можно повесить на стену, и с ней все будет хорошо. То есть она будет на месте. Это потому что такой тип скетчинга, он идет в контексте вот этой большой культурной общечеловеческой истории. Это важно. И вот этому подходу, ну, собственно, я и научился в Италии. Ну, я его, наверное, буду и в других видео проговаривать, но вот сегодня почему-то я решил сделать это отдельно и более подробно. Что я делаю дальше? Я делаю детализацию. Ну вот у меня тут уже были набросаны моменты с бревнами. Ну, как их бревна? Ничего сложного. Просто вы проводите линию от одного торца бревна, который вы нарисовали, до другого, и получается бревна. Нет необходимости делать линии ровными. То есть перо, один из его супер кайфовых моментов, то, что, делая линию не обязательно ровной, он обязательно делает ее вкусной. Другие инструменты не могут так, да. Это вот, ну, только заслуга пера. И за что я его люблю.
в своей рабочей деятельности я постоянно переключаюсь на какие-то другие инструменты. Ну, я, например, беру там из ручек, ну, я часто использую или параллель пен японский, пилотовский, или лами, и это удобная история, потому что ты, ну, может быть, где-нибудь, ну, в самолете, в поезде, там, в электричке, на проекте, там, у клиента или вообще где-нибудь, ну, где тебя застанет момент. И ты должен сделать, ну, быстро какую-нибудь идею, сформулировать ее, сфотографировать и отправить. И что ты будешь делать? Если ты не можешь использовать, ну, перо и чернильницу, в которой можно это все макать, то, конечно, прекрасный компромисс — это там параллель пен или лами. Это хорошая тема. Но они не дают столько кайфа в линии. То есть я положу рядом один и тот же рисунок, нарисованный пером макательным и вот этими автоматическими ручками, и будет видна очень-очень большая разница. А в чем она главным образом заключается? В характере линий, и в том, что вот эти инструменты автоматические, они не могут принести столько чернил на мой рисунок. То есть они не рисуют в воде. Это такой один большой прикол. А перо макательное может принести в лужу воды на рисунке лужу чернил. И получаются вот такие вот интенсивные очень эффекты, которые очень сильно работают. Если бы я нашел такой инструмент, который может приносить много чернил сразу же в лужу воды на моем эскизе, то я бы, наверное, использовал этот инструмент. Но сколько я не смотрю, практически ничего хорошо не работает. Поэтому я снова и снова, если у меня есть возможность, то беру, ставлю чернильницу на стол или баночку с тушью, с чернилами, беру мое прекрасное перо, которое очень гибкое и которое вот дает всю вот эту вот старинную, дорогую историю. Это вопрос инструментов. И начинаю скетчить, да, для меня не проблема, ну, брать какие-нибудь вот такие вот вещи, которые в традиции, и делать ими результат. Этот результат поддерживает мой имидж, ну, и создает, если я создаю такие, это как элемент стиля, как элемент почерка. Он становится узнаваемым. И мне кажется, уже произошел этот момент, когда мой стиль графики, ну, становится узнаваемым. Во всяком случае, я уже вижу достаточно, ну, хватает этому подтверждений. И я очень радуюсь, что мое имя связано с традиционными представлениями о графике. Это удивительно и интересно. Кстати, если вы хотите вживую посмотреть мою графику, ну, можно посмотреть его в Михайловский сад за Русским музеем. Там висит карта, которую я рисовал. Ну, она тоже нарисована в графике, но потом на нее наложили немножко фотошопа, там тени, но в основе моя графика. Да. Ну и еще в «Зеленой стреле» моя постоянная выставка идет. И кому интересно, вы тоже заходите, там смотрите, спрашивайте. Вот. И смотрите, что я сейчас делаю. Я делаю очень тяжелый низ. Да, блин, я заговорился и отошел немножко от самого процесса. Очень тяжелый низ для того, чтобы моему вот этому небольшому зданию было на чем стоять. И делать тяжелый низ — это тоже такая хорошая идея, и она дает хорошую устойчивость всей этой истории. И теперь, ну что осталось? Осталось такие небольшие детали и атмосферу, наверное, вокруг вот этой небольшой церкви. Атмосферу я наношу сначала немножко, чуть-чуть воды на лист, а потом этой водой подхожу к моему рисунку кисточкой и извлекаю цвет из линий уже нарисованных. То есть вы видите, и там сейчас произойдет небольшой, вот он, этот epic fail. С этим нужно прям осторожно стараться относиться. Я ее немножко убираю оттуда, чернила, и развожу рисунок, ну, вот этот вот тон в стороны. Ну и получается
достаточно хорошо, мне кажется. Такая очень-очень легкая атмосфера, это не рисование облаков каких-то, это создание вокруг, ну, такого бэкграунда, который можно получать очень быстро, очень просто и не сильно напрягаясь. Это, мне кажется, очень хороший метод. Вы тоже его используете. Ну и вообще используйте, там берете листик, бумагу, там ставите это видео на repeat, ну или там на паузу, там где у вас возникают вопросы, и пошагово просто со мной повторяйте. Немножко ушли дальше, там передвинули ползунок на видосе, сверили или отмотали назад, посмотрели там, что правильно, что неправильно. И пробуйте. Мне очень хочется, чтобы, ну, в России была популярна не такая, ну, такая благородная графика, традиционная, которая имеет под собой исторические корни. Потому что, ну, всякой ерунды размазни можно рисовать прям, ну, сколько угодно, это всегда будет. Лично мое понимание ценности, которые я могу принести моей родине, это вот популяризировать вот такую вот графику. И это хорошо. Я не надеюсь, что многие будут этим заниматься, но я надеюсь, что будут этим заниматься те, кто понимает эту ценность традиционных вещей, таких дорогих вещей, вещей, которые требуют внимания и вовлеченности, и вот всех таких моментов. Точно, скорее всего, это не будет то, что я делаю, наверное, популярным, ну и прекрасно. Превосходные вещи, мне кажется, ну и техники, и стили, они, наверное, будут в некотором таком состоянии обособления. Вот. Ну и ладно, ну и прекрасно, ну и хорошо. Вот я надеюсь, что я дал какую-то ценность вам. Ну, если вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и смотрите там внизу в плейлистах много клевых видео по рисованию всяких разных штук. Меня зовут Кичигин Эдуард. Всем чао-чао.